Всем привет! Сегодня 26 мая, воскресенье. Сегодня едем в Новочеркасск. Это уже третья попытка поехать по этому маршруту. Первые две не удались, там одна из-за дождя, другая из-за парома. Сегодня вроде бы все сошлось почти, но должен быть дождик. По прогнозу после обеда, ближе к вечеру. Но сейчас в Таганроге уже дождик прошел небольшой, хотя его вообще не должно быть. Поэтому как верить прогнозу, я не знаю. Стоит ли на него ориентироваться, тоже непонятно. Сейчас жду на станции. Вовчик уже сел с товарищем на вокзале. По километражу получится километров где-то 120, ну там плюс-минус. Первые 20 километров придется ехать против ветра. Сегодня ветер 6-7 метров в секунду. Будет тяжело. Потом километров 30 с боковым ветром. Ну а потом, когда повернем в сторону Ростова, уже поедем с попутным. И там уже будет повеселей. Главное, чтобы дождь не херачил. Вот, что еще? Наконец-таки я в предыдущем видео говорил, что хотим попробовать сухпайки военные. В этот раз купили, взяли с собой. Будем тестировать, съедобные они или нет. Посмотрим. Если понравится, значит будем брать с собой в походы сухпайки. И сегодня я еду с сумочкой, еще с одной купил. Нарульная сумка, наконец-таки пришла. 3 недели ждал ее. Дождался. Сегодня буду тестировать. Вот. Так, Вовчик сел. Сейчас они уже будут выезжать. Ну все. Посмотрим, что из этого выйдет сегодня. Еще сегодня велопарад в Ростове. И до хрена народу едет с Таганрога на него. И сейчас будем пытаться в электричку залезть. Не знаю, что из этого получится. Там они вообще едут 2 рейсами. Первые сейчас едут, вторые там на следующей электричке. Ну, короче, там толпа приличная. И нам надо сейчас влезть в электричку и поехать как-то. Ну, посмотрим. Вовчик, я думаю, уже там местечко занял. Я не туда. Ты чё? Я думаю, я не на ту электричку, что ли, сажусь. А я узнаю, будет мебель или нет. Там объявили Таганрог пассажирский. Я тут в очереди думаю, наверное, все это. Ну я же посмотрел. Что-то не так, пока без надо разгрузиться. Ой, блин, короче, садимся сейчас на электричку до Новочека. Вообще огонь. Спасибо людям в зеленом. Черепашка мне. Блогеры. Все, что жрут, все, что видят, все Все снимают. им надо заснять. Тормозных ручек, которые также чем-то напоминают нам хабы фрезерованных, будут что-то другое, но пока что выглядят бешено, особенно с такими цветастыми кислотными грипсами. Ох, тут, блин. Блин, нам что, через переход? Сюда пройдем. Сейчас глянем. Переходим, наверное, сюда. Наверное, туда, да. Можно через них переходить, чем нельзя? По-быстрому, да. Он машет рукой, переходите. Капец, вот это подъем от железной дороги вот к собору. Аж жар по всему телу. Тут расстояние километр.
Просто вертикальный подъем. Так, вот он собор, какой красивый. Обалдеть. Аж это прям чувствуется от него энергетика. Мощный какой. Попробуем сейчас зайти вовнутрь, не знаю, получится, нет? В общем, сейчас тут по площади поездим, посмотрим вокруг да около и покатим. О, какая тут брусчатка, она, видимо, еще осталась с тех времен. Она даже неровная, волнами такая, буграми. Наверное, вот сюда поставим к уголочку. Тут, бля, еще эту брусчатку сохранили, наверное, родную. Ну, такая неровная вся. Ветром не сдует. Короче, выезжаем с Новочека. Извините, а не подскажете проспект Ермака? Это вот этот? Нет, это вот это вот. А, вот это? Спасибо большое. Так, сейчас машина. Давай постоим, сейчас я гляну. Вот здесь налево. Тихо, машина. Да, вот эта улица нам и нужна. Мы поднимались по соседней. А вот нам сейчас как раз сюда. Ох, хорошо вниз катить. Теперь прямо, да? Ну если это горцы, то да. Потом направо, да, через переезд. Да, без заправки, что-то там будет. Ага. Да, наверное, это горцы. Короче, немного подзаблудились. Таксист рассказал, как выехать через Кривянку или Кривянскую. Сейчас выезжаем, чтобы срезать немножко. Вау, вот это тут спуски. Класс. Такая у нас тут щебеночка нарисовалась. Ветер боковой. На ней быстро не поедешь. Поэтому хоть с ветром, хоть без ветра. Тихо, тихо. Блядь. Посигналить никак, да? Ё-моё. О, какой мостик.
Шикарный. Заехали в Кривянку, сейчас вот прямо через Кривянку проедем, выйдем на трассу и опять же прямо. Это вот то место, где выращивают помидоры кривянские. Когда, знаете, на рынке, чьи помидоры? Кривянские, с Кривянки. Вот, кстати, и теплицы пошли, у людей во дворе стоят. Короче, все еще едем по Кривянке, ветер встречный. Сейчас зашли в пятерочку, затарились ништяками. Короче, решили ехать так колонной, ну, типа в один первый ветер разрезал, остальные за ним. И меняться по очереди. Километров 10 только проехали всего. Выехали из Кривянки, тут вот асфальт такой шикарный. Дорога, вон Кривянка. И нам еще километров, наверное, около 12 против ветра. Но здесь хорошо, что слева-справа вот деревья. И не так сильно этот ветер ощущается, как если бы мы по равнине ехали. Вот. И хорошо, что в начале пути сейчас мы пройдем этот участок тяжелый, потом будет полегче, повеселей. Съехали с дороги, вот параллельно идет тротуар такой. Здесь ветер потише, вроде как. Ну и можно рядом ехать, разговаривать. Не знаю, далеко ли он или нет. Но в любом случае уехать здесь приятней. В общем, недолго мы проехали по тротуару, наверное, с километр. Выехали опять на трассу. Ну, дорога, кстати, очень неплохого качества. Видно, что делали, наверное, ремонт. Капец, ветер. Посмотрите на флаги. Заплавская. Бессергеновское сельское поселение, ё-моё. Так мы под Таганрогом. Ехали. У нас там тоже есть возле Таганрога Бессергеновка. Вот он, заветный поворот направо. Сейчас поедем с боковым ветром, а потом уже с ветром попутным. 20 километров уже против ветра херачим. Еле-еле. Душа в теле. Все, сейчас направо и покатим. Самый сложный участок позади.
Смотрите, какой ветер по веткам. Кажется, как будто можно на него лечь. Так он боковой дует. Можно под уклоном наклониться, полежать на ветерке. Но все равно едет, катится, едется намного лучше. Да? Дальше остановимся, очки достану. Давай, давай. Едется легче намного. Даже с таким боковым. Походу мы подъезжаем к парому. Он оказался ближе, чем я думал. Километров на 15. Что-то я посчитал. А потом забыл. Думал километров 45 до него. А вот мы уже подъехали к нему. Отлично. Здрасте, а где оплату за паром? На месте, возле парома. Там, да? А, спасибо. Пароме. Нам еще и ждать, наверное, не так долго. Ага, спросим, ага. Давай у мужиков спросим, долго они стоят. А вон, по-моему, расписание. А это машина туда выходит? Да, а вон расписание. Короче, ждем паромчик. Сколько мы проехали? 30-ку, да? Да, слегка. 30-ку за 3 часа. Ну, ты доедывали меньше 2. Нормально. Мы пока постояли там. Что, вы на той стороне? Да, да. Пойду я на Чикино давай. Да, а мы там, наверное, возьмем. Всё. Да будем. Вот, ладно, сегодня паром посмотрим. Уловчик. Дождались паромчика. Все снимают паром. Дикари приехали, да? Дикари с города приехали. А, вон, ля, оплату берет женщина. Так может ей надо оплатить, или она на пароме будет? Да, там, Сейчас на входе, наверное. Поэтому что сначала, наверное, сказала, что... Да, заходит. Я, кстати, как-то хотел вот такие грибцы купить, но он не придержался когда-нибудь, нет? Перехватывал? Ну, именно так нет, я же поэтому их и купил. Ты думаешь, это сумку вешать? Авоську? Не, я-то понимаю, что Не, вот тут два хвата думаю, получается. как бы, может, они для понта удобно, неудобно. Не, чисто для этого. Ну, во-первых, ну, сама... Все, перебрались. Сейчас будем искать сейчас место, где перекусить, сесть. Короче, остановились перекусить.
под навесиком расположились. Огонь. Короче, перекусили, поехали. Блин, время уже без 15:02. Скорее всего, Новочеркасск, через Старочеркасск мы не попадаем, не поедем. Нам еще ехать часов 5. Как минимум, это к 7 только на вокзал попадем. А если в Старочеркасск заезжать, это еще часа 2 потеряем. В общем, решили просто ехать. Сейчас через Ольгинскую и по левому берегу в центр. И там на вокзал. Сейчас направо. И с ветром. Наконец-таки. Наши мучения и страдания подходят к концу. Сейчас почти с ветром поедем. Короче, решили свернуть с трассы тут проселочными дорогами, деревушками. Выедем, получается, в Ольгинскую. И там левым берегом, короче, ну как сами подъедем, левым берегом уйдем. Дождик начинается. Прогноз не обманул. Надеюсь, он не обманет насчет того, что это будет слабый дождик. Короче, заехали в Манночскую. Хотим вон к церкви подъехать красивой. Посмотрите. Сегодня прогноз на удивление прям точный. И дождь пошел как по расписанию. И сила дождя небольшая, как по прогнозу. Ну, по крайней мере, пока. Какая церковь красивая. Да. Необычная. Так. Церковь обозрели. Теперь надо втапливать. Поверните налево, а затем поверните направо на Советскую улицу. Сейчас налево. Ну тут, блин, поехали прямо. Капец. Что Прагу не досталось. Правильно. Я думал, там какая-нибудь история будет, что оно настоящее, вкусным, дорогим. Машина сзади. Сзади машина. Вовчик, мы правильно едем хоть? Я думаю, да. Дорога хорошо накатана. А мы сейчас в итоге выйдем на ту дорогу, где легковушка летела. 100%. Короче, решили срезать километра 3-4 и поехали тут напрямую по грунтам. Пока вроде бы нормально. Не заблудились.
Дождик накрапывает. Единственный плюс, что не жарко сегодня. Удобно. Да. Блин, когда мы уже выедем? Что-то вообще не думал. Вот просто мысли, типа в дальнейшем, если там позволят бабки, в плане велосипедов, куда двигать. В смысле и катать или Имеется в виду, вот, чтоб дальше хотел купить там после велик? шортика, катал бы на них, или может какие-то были бы желания. Да ты знаешь, мне пока все устраивает. А, знаешь, может быть электровелосипед. Блядь, не знаю, я как-то считаю этот фитинг. Ну, такой, конечно, в пределах города на нем гонять. Ну чисто так, да. Не на дальняки, надо на дальняки. Ну, Нам вот туда, в город. видимо, да. Просто я Ване Мы об этом объедем. и говорю, что, говорю, надо пульса брать, а тогда мысли о том, что вообще, что дальше. И как ты не думаешь об этом. Ну да, у меня мысли не возникало, устраивает все. Я даже иногда думаю, блин, если он что-то сломается, рама, наверное, придется такую же брать раму. Ну, то есть, меня как бы все устраивает. Вот мы, наверное, оттуда поехали сюда. Так вот срезали. Катим уже по наддонам. Сейчас, по идее, должны выехать к Ольгинской. И потом поедем по левому берегу. Маршрут неплохой, но в плане тренировки подъемов нету, трафик тоже небольшой. Но вот в плане интересностей всяких тут особо посмотреть не на что. Но, конечно, если бы заехали в Старочеркасск, то да, можно поснимать. Но мы по времени не успеваем. Тогда домой совсем поздно вернемся. Поэтому в Старочеркасск надо отдельно ехать, чтобы можно было там поснимать, погулять, покупаться в Дону. Ну, короче, такое. Ну, зато катнул, теперь знаю, что здесь да как. Скорее всего, больше не поеду этим маршрутом. Хотя вот Дон справа. Можно, если бы это было лето, остановиться в Дону покупаться. Да кто-то у себя поставил на заднем дворе солнечные батареи. И не платит за энергию. Халявщик. Проехали паром сейчас Старочеркасский. И катим дальше. Не стали переезжать в Старочеркасск. Времени совсем нет. Жалко, конечно, хотелось бы. Но решили отложить на отдельную поездку, чисто в Старочеркасск. Приехать и уехать. Асфальт шикарный, он ровненький. Подъемов почти нет. Ну, вообще их не было на всем пути. Плоскач такой. В этом плане, конечно, классный маршрут. Че, поехали? Я хотел сейчас осветить, дать купить, не так уже хватит. Ехали в Ольгинскую.
До ЖД вокзала еще 25 километров примерно. Ну, что-то подустали так, капец. Часто останавливаемся. Перекусы частые. Короче, ветер измотал сегодня. С утра встречный был. Потом боковой. Наверное, километров 50. С разных боков. То слева, то справа. Короче, на часах уже 5 часов. Нам еще пилить, наверное, часа 2,5 как минимум. Блин, дома поздно буду. Какая нудная дорога. Вот от Ольгинской до Ростова. Просто едешь, едешь, и ничего не происходит. Ничего красивого нету, просто ровный асфальт. Все, слева, справа деревья. Уже, если честно, надоело такие пейзажи. Хочется что-нибудь, не знаю, хоть какая-нибудь дома, сараи, хоть что-нибудь, чтобы мимо пролетало. Что-то сегодняшний маршрут прям вообще измотал. Уже сил нету. Кажется, конца и края нету этой дороги. На горизонте мелькает Ростов, но как будто бы он не ближе становится, а дальше и дальше. Наконец-таки подъехали к Ростову. Я думал, этот момент не наступит никогда. Короче, решили попробовать успеть на электричку. 18:48, по-моему. Вовчик говорит, что должны успеть. Короче, вкручиваем сейчас как сумасшедшие. Не знаю. Будет обидно, если не успеем. Планируем с Вовчиком через пару недель первую ПВДшку двухдневную скатать с ночевкой. Скорее всего, на Зайцевские скалы поедем с палатками. Наконец-таки мы доросли до этого. Ну, будем пробовать снарягу, тестировать. Ну, если, конечно, погода позволит, то ориентировочно середина июня поедем. Стадион, который строили к чемпионату, да, по-моему. Короче, Вовчик выпил колы, пепси там, не знаю, летит как угорелый. Ой. Ехали на Ворошиловский. Вот здесь мы и оставим нашу попытку успеть на электричку. 15 минут осталось. Ну, вообще полчаса, но нужно же пораньше приехать. Ой, жесть. Блин, чуть душу Богу не отдал. Поднялись на этот подъем.
Вот это жесть. Вовчик, конечно, темп задает. Вроде бы успеваем. Впритык, но успеваем. Надеюсь, нас там быстро пропустят на вокзале. И мы успеем в электричку. Весь уже мокрый, бля, под курткой. Но... Летим как ненормальные. Нарушаем все правила. Вовчик там вообще такую дичь вытворяет. Короче, Вовчик полетел через все красные на вокзал. Наверное, очередь нам займет сейчас. Ждем. А, ну поехали, да? Мы успели. Жив, как пиксели летели по Ростову. Ваня, привет. Вот это квест был настоящий. Через большую садовую, через 4 полосы на красный вперед. Почувствовал снова себя фиксером. Все, поехали, короче. Фу. Ой. Все мокрые. Все, уехала электричка. Приехали мы в Таганрог. На часах 20 минут 9. Общий пробег выйдет где-то 125-127 за сегодня. Не получилось сегодня в ДНР съездить, собирались. Но там, короче, ввели ограничения при посещении территории ДНР. В общем, еще ничего не понятно, мы не стали лезть на рожон, решили недельку подождать, перенести на следующие выходные. Вот, и не поехали мы в ДНР. Короче, съездили ж вот в Новочеркасск. Честно сказать, маршрут не очень понравился. Это как раз тот случай, вернее тот маршрут, который больше не хочется повторять. Ничего такого интересного не было. Один плюс, что не было подъемов. Относительно ровный маршрут. Ну и протестировали, попробовали сухпайки армейские. В принципе, для покатушек пойдет. Не сказать, что прям объедение. Ну, вполне съедобная штука. Короче, хотим еще закупить с Вовчиком. Протестировал сумку свою новую, нарульную. Первые впечатления положительные. Все, будем прощаться. Мне тут осталось совсем ничего. В следующие выходные как раз таки, ну, опять собираемся в ДНР. Ну, не знаю, получится или нет. Все, всем пока. До новых встреч.